Всем привет! Меня зовут Константин Мясников. База отдыха «Острова» на Рыбинке в Прозорово представляет увлекательную передачу под названием «Ночной налим». Так, мы с вами находимся сейчас на Рыбинском водохранилище. Время 9 часов вечера. И мы сегодня занимаемся ловлей налима. Ловлей налима как пассивной ловлей, так и активной. Что такое пассивная ловля? Пассивная ловля – это же ловля на жерлице. Жерлицы расставляются, и, соответственно, рыбак контролирует их, и в активное время выхода налима, а это время как раз с половины 9 до где-то половины 11 вечера, он контролирует эти жерлицы. Трудность заключается в том, что налим берет приманку очень осторожно и не всегда срабатывает флажок. Поэтому рыбаку приходится постоянно, раз в 15 минут проходить и просматривать все жерлицы. Ну, а чем занимаюсь я? Я в этот момент занимаюсь активной ловлей налима. Ловля налима на удочку. То есть, ловля налима на отгруженный офсетный крючок с такой вот, с большой мормышкой, которая светится в темноте. Флуоресцентная мормышка. И с насаженным на крючок приманкой. Сегодня мы ловим на такой бутерброд, который состоит из тюльки и кусочка рыбы. В данном случае это окунь. Вот примерно такие вот окуни. Вот видите, я у него отрезал хвост. И на этот хвост уже поймал несколько налимов. То есть хвост, он как бы прижимает тюльку к крючку. То есть не дает ей свалиться. Соответственно, вот так вот проходит ловля. Вот есть лунка. Я нахожусь в палатке. Тут у меня есть горелочка, чтобы мне не замерзнуть. И, соответственно, я сижу, ловлю налим на удочку. Как ловить налима на стук? Именно так называется этот способ ловли. Вы регулируете длину лески таким образом, чтобы у вас грузило, вот этот вот отгруженный крючок лежал на дне. И периодически, один раз в 2-3 секунды, вы приподнимаете эту мормышку над дном и даете ей упасть на дно и стукнуть, соответственно. Вот этот вот самый стук приманивает налима, и он подходит и видит вот эту флуоресцентную мормышку, подходит еще ближе, и, соответственно, он клюет. Как клюет налим? Вот когда вы делаете вот такие движения, иной раз в один прекрасный момент вы чувствуете, как будто что-то мешает. Вот при подъеме что-то мешает. Это говорит о том, что налим подошел и пробует вот эту вот приманку, которая у вас насажена на крючок. Соответственно, в этот момент надо дать ему немножечко успокоиться и взять приманку. Потом просто потянуть вверх, если вы почувствуете уже тяжесть на крючке. Соответственно, подсечь и вытаскивать. Подсекать надо обязательно, потому что у налима достаточно твердые такие челюсти. И зачастую, если вы не подсекете рыбу, она сходит прямо в лунке. То есть он очень сильно извивается именно в лунке. Так он идет практически не сопротивляясь, а в лунке он начинает сильно извиваться и бороться. И, соответственно, зачастую рыба сходит. Что интересно, налим клюет совершенно в определенное время суток. То есть в данный момент... Опа! Так. Подсекли. Друзья, сейчас я попытаюсь снять. Есть поклевка. Немножко извините за такую съемку. Вот сейчас мы смотрим, видите, он борется в лунке. И вот он хвостом вперед вылез. Такое часто бывает с налимом. Я помогу ему сейчас вылезти, иначе он сойдет. Вот, друзья, извините за съемку. Вот, хорошо, что я его вытащил из лунки, потому что налим сошел уже прямо уже, когда я его вытащил наружу. Вот такой, сейчас я вам покажу. Вот такой вот налимчик. Не очень большой, но хороший. Я их кидаю на улицу, пусть они там сидят. Уж больно они скользкие. Как-то я все перевернул. Друзья, извините. Неожиданная была поклевка. Так вот, я хотел сказать, что давайте посмотрим, на что, собственно говоря, клюет налим.
раз удобный момент, потому что приманка у нас сейчас наружу. Вот смотрите. Вот такая вот отгруженная мормышка. Соответственно, она с одной стороны оранжевая, желтая, и, точнее, с одной стороны сверху зеленая, снизу оранжевая, и с боков она желтая. Это самое лучшее, что вот еще, собственно, придумали для ловли налима. И вот вы видите вот на крючке кусочек окуня, который я вам показывал раньше. А тюльку съедают. То есть тюлька, она... Почему я насаживаю окуня? В принципе, достаточно тюльки, но тюлька, она очень... скажем так, такая вот дряблая. И когда ее насаживаешь на крючок, опускаешь в воду, она размокает, и ее очень легко содрать с крючка, чем налимы и занимаются. Так вот, вот этот окуневый хвост, его функция в том, чтобы придавить тюльку и не дать ей упасть до того момента, как налим ее съест. Ну, давайте продолжим. Друзья, вот такая сегодня отличная получилась рыбалка. Мы всегда ждем вас на нашей базе острова, в Прозорово, на Рыбинском водохранилище, Брейтовский район. И самое главное, если вы не умеете ловить рыбу, если вы не знаете, на что ее ловить, где ее ловить, как ее ловить, вы можете смело приезжать к нам, потому что мы вам расскажем, покажем и научим. А также отвезем на рыбалку, если вам это требуется, если у вас нет своей техники. Также вы можете у нас взять на прокат мотособаку, и вы будете совершенно свободны в перемещениях. Также вы можете воспользоваться услугами егеря с бураном, со снегоходом, который отвезет вас именно туда, где рыба клюет. Вы никогда не останетесь без рыбы. А также мы вам покажем уловистые точки непосредственно на налима, где он хорошо берет, и вам не придется искать и тратить несколько дней в поисках рыбы. Приезжайте, друзья. С вами была программа «В поисках неизведанного» и база отдыха острова в Прозорово на Рыбинском водохранилище.